христианский дом. Какой он должен быть? В четверг мы слышали проповедь о служении, о том, чтобы мы научились служить друг другу, и о том, что Бог создал нас, чтобы служить людям. Братья и сестры, самое большое и самое высшее почесть и призвание в жизни человека – это служить другому. Даже Бог ради этого послал своего Сына, единородного Иисуса, чтобы отдал свою жизнь за людей, чтобы отдал свою жизнь ради людей. Братья и сестры, служение людям, служить – это путь возвышения. Бог неравнодушный к человеку. Человек или люди очень важны для Бога. И почему Бог создал семью? Для того, чтобы природа Божья, которая заключается в том, чтобы служить и принести пользу другому. Потому что Библия говорит, Деяния апостолов 20:35, блаженные давать нужели получать. С этой цели Бог решил создать семью. Потому что в твоем природе, в твоей натуре, Бог вложил частинку себя. Он создал тебя по образу Его и по подобию Его. Он хочет, чтобы ты начал быть как Он. Он хочет, чтобы ты имел желание прежде всего не угодить себя. Это эгоизм, это мир угождает себя прежде. Прежде всего Бог поэтому дает тебе жену, чтобы прежде всего муж думал о том, как угодить своей жене. И наоборот, чтобы жена не искала своего в первую очередь. Это не природа Бога. Библия говорит, что вы должны любить ближнего, как самого себя. И Библия также говорит, что мы ищем не своего, а мы ищем того, то, что сделает пользу нашему ближнему. Прежде всего, твоя ближняя есть твоя супруга или свою супругу. И жена ищет прежде всего, чтобы в семье и в браке служить. Чем я могу служить? Я хочу вот эта доброта, которая во мне. Я хочу вот это желание служить, которое во мне. Я хочу вот эта Божья природа, которая во мне. Восплощать прежде всего в моем муже и в моей жене. Вы понимаете? Беда нашего поколения в том, что каждый выходит или вступает в брак, думая прежде всего только о себе. Как бы себя Боже угодить. Как бы себя Боже того от него удрать. Это как это? Взять и брать. Рвать. Неважно как. Но вы понимаете. Это беда нашего поколения. Мы идем в брак и в союз, чтобы использовать другого человека. Чтобы, на выгоды свои какие-то иметь. Но это полностью разрушает эту семью, даже до начала этой семьи. Поэтому мы, как христиане, я должен посмотреть, это человек, за который я хочу выйти замуж, или это человек, на которого я хочу жениться. Давай я подумаю хорошо. Желаю ли я бескорыстно и безвозмездно только служить этому человеку? Готов ли я, могу ли я отдать вот все, что у меня есть, ему? Вы понимаете меня? Если ты не можешь вот так безвозмездно просто вложить себя в него, я сделал все для него, тогда ты не любишь его или ее. Тогда не надо жениться на этого человека или выйти замуж за него. Если ты не можешь бескорыстно, а если ты будешь говорить, что не, почему я сделал ему, и он тоже мне сделает. Это не будет счастливая семья. Каждый человек, кто хочет жених или невеста, прежде всего должен себя видеть как человека, который хочет воплощать. У него есть что дать. У меня есть любовь, которую дать. У меня есть теплота, которую ему дать. У меня есть, не рассчитывая на то, что у него есть, чтобы мне дать. А смотрю себе, что у меня есть, чтобы ему дать. Не подойди к браку с потребительским мышлением. Если ты только потребитель, если у тебя только эгоистическое желание, ты губишь себя и ты разрушишь семью и жизнь твоей супруги или твоего партнера. Ты просто разрушишь вашу семью.
Потому что у тебя был не Божий характер. Что такое Божий характер? Любовь. Бог есть любовь. А что делает любовь? Библия говорит нам, ибо так возлюбил Бог мир, что Он отдал Сына Своего Единородного. Любовь всегда отдает. Любовь не берет, вот, не собирает, вот, я моем не. Нет, любовь отдает прежде всего. Он ставит второго на первом месте. Он прежде всего думает о его, о нем. Оказывается, что жениться и любить не так просто. Задуматься надо. Думать надо. Если ты хочешь иметь прочный фундамент, если ты хочешь иметь сильная база, семейная база, будь уверен, что твоя любовь полностью бескорыстна, и что ты готов делать все для этого человека. Любовь только может содержать. Любовь это не только страсть. Страсть, я тебе даю гарантию. Поживешь год или два, страсть пройдет, как ветер. Вроде бы я любил ее, вроде бы я его люблю, но я не знаю, теперь я люблю, не знаю. Конечно, это уже не то. Потому что ты вышел замуж, вышла замуж или женился на основании страсти. А брак состоится только на фундаменте любви. Так что прежде всего, мы не женимся, пока мы не уверены, что я хочу служить этому человеку всю жизнь. Я буду ему служить прежде всего, как мой первый ближнего. Я призван любить. Дальше. Ефесянам 5 глава. Ефесянам 5 глава. Какая должна быть жена в христианском доме? Какая должна быть жена в христианском доме? Я думаю, что это хороший вопрос, правда? Давайте посмотрим Слово Божье, не будем спешить. Правильно? Не будем спешить. Какая она должна быть? Библия говорит нам, жены, повинуйтесь своим мужьям, как Господу. Прежде всего, жена должна иметь понимание о том, что не могут быть два капитана в корабле. Кто-то не слышал, что я сказал. Кто-то пропустил. Или тут, я знаю, конечно, что некоторые из вас, жены, говорят, конечно, два капитана нет, но я здесь, я хозяйка. Это я правый бал, или как это. Это я, он же такой, если ему доверим все, он же развалит все. Он же такой тупой, он же. Поэтому надо знать. Поэтому, если ты собираешься выйти замуж, лучше тебе вообще не идти, чем повернуть Божий принцип наоборот, или вверх ногами. Вот почему советский дом, советская семья, это сплошной ад на земле. Не у всех, конечно, но где нет этого принципа, потому что их не учили. Хозяйка, вот я хозяйка, это мой дом. Как будто это он вышел замуж. Но кто выходит замуж? Я думаю, что хороший вопрос. Логически, давайте посмотрим. Кто выходит замуж? Кто? Муж или жена? Нет, от сестры, я ваш голос не слышу. Только здесь отвечаю. Здесь нету женщины вообще. Кто выходит замуж? Правильно. А с балкона там есть женщины вообще-то? О, не слышно. Я понял, все ясно. Сестры там наверху. Кто выходит замуж? Это уже лучше. Но я заметил, что только молоденькие ответили. Те, которые еще не вышли замуж. Иди сюда. Иди. Вышла замуж, как они. Я не хочу беспокоить, поэтому как пример. Муж идет,
Иди впереди. За мужем. Правильно? Идешь, ты следуешь за ней. Кто ведет? Муж. За мужем. Вот такая картина должна быть в семье. Вот такая картина. Жена, ты призвана. Не брать караулов за это самое, за голову, а быть за мужем. Скажи твоему соседу, женщине, только, что жена как раз мы призваны быть за нашими мужьями. Скажите друг другу. Скажите, что я призвана только за тобой следовать. Правильно. Правильно. Амин. Так оно и есть. Интересно, что когда молодые такие, я иду в магазин. За что? Я хочу выбрать платье. Что? Выхожу замуж. Любят говорить это. Интересно, радуются. Я выхожу замуж. А глубину слова, которые они говорят, они же сами даже не понимают. Я иду замуж. То, если ты знаешь, что ты выходишь замуж, то прими такое решение, все. Я больше не здесь госпожа хозяйка. Иди возьми нам тарелку. Иди туда убирай. Иди туда забей гвоздь. Иди туда. Ты что? Ты не госпожарка дома. Ты жена дома. На что написано? Что жены, христианская жена, прежде всего, она имеет смиренное сердце. Великое приобретение в ушах Божьих. И уметь уступать. Уметь занять второе место, как раз рекламировали, научись быть вторым. Это великое это самое приобретение. Так что, если ты, как жена, знаешь, что я не могу за ним бить, я не могу, чтобы он был головой надо мной, тогда не выйди за него замуж. Ясно? Дожди сильного, который мог тебя повести. То есть, христианская жена должна быть за мужем. Признай его своей головой. Только тогда будет гармония в вашей семье. Если не так, тогда будет драки постоянно. Я не уступаю, ты тоже не уступаешь. Я не уступаю, ты не уступаешь. Значит, мы будем топ сильнее. Это разрушает дело. Аминь? Это разрушает. Так, это первое, то, что Бог прежде всего требует от жены. Откройте, пожалуйста, также со мной 1 Петра. 3 глава. 1 Петра. 3 глава. Нашли? С 1 по 5 стихи. 1 по 5 стихи. Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житьем жен своих без слова приобретаемы были. Когда увидят ваше чистое, богобоязненной жизни, да будет украшение вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердца человек в нетленной красоте, краткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Во-первых, какая должна быть жена дома? Христианская жена дома. Прежде всего, христианская жена должна иметь чистая жизнь. Чистая жизнь. Что значит чистая жизнь? Муж. Она должна жить таким образом, насколько прозрачно перед мужем, чтобы муж... Тише там говорит. Чтобы муж мог доверяться ей. Как себе, даже своей жизни. Потому что от мужа требуется, чтобы муж влюбил
и полагал даже, если понадобится жизнь за жену. Если он должен полагать свою жизнь за свою жену, тогда он должен знать, он должен быть уверен в ней. Тогда ему будет легче полагать жизнь за нее. Поэтому жизнь жена должна быть настолько чистая, чтобы муж был уверен полностью, что моя жена, какая у меня жена и какая... Если мы христиане, это не проблема, правда? Это без проблем. Следующее. Жизнь христианской жены должна быть богобоязненная жизнь. В ее жизни Бог должен стать на первом месте. Конечно, у мужа все эти требования тоже относятся к мужу, вы понимаете, конечно. Муж тоже должен иметь чистую жизнь. И муж тоже должен иметь богобоязненную жизнь. То есть на первом месте жены, семьи жены, это должен быть Бог. Он должен бояться Бога больше всего, больше мужа. Вы понимаете? На первом месте в нашей жизни есть Бог. И это неудивительно, что порядок идет в этой семье, где есть Бог, где все починают за Бога. А если кто-то говорит, нет, я плевать на Бога, я буду делать по-своему, тогда Бог тоже плевает на таких людей. А не дай Бог. Жизнь жены должна быть богобоязненная жизнь. Она должна бояться Бога прежде всего. И во всем том, что она делает в доме, она ставит Бога на первом месте. И говорит, что вот, позиция Бога, моя позиция. Это следующее, да? Теперь следующее. Написано 3 стих. Да будет украшением вашим ни внешнее плетение волос, ни золотые уборы, ни нарядность в одежде. Что это значит? Жена христианская делает ударение не на внешнюю красоту, а на внутреннюю. Вы не понимаете? Она, это имеет в виду, здесь, когда говорит, что пускай ваша красота будет не в сокровении, не в украшении внешнее, или внешнее плетение волос, но в сокровении сердца человека. То есть, жена, вы знаете, женщины, вы, конечно, хорошо знаете, женщина может провести или проводить 2 часа перед зеркалом, чтобы делать волосы и красить себя, а потом 5 минут с Богом в молитве. Эта женщина, такая жена уже нарушила Слово Божие. Она уже ставит, получается, внешняя обратность и красота на первом месте. Именно поэтому и говорится здесь, что пускай ваша красота будет не внешней в плетении, сделай больше, значит, забудься, чтобы твоя внутренний человек был красивее, чем твоя внешняя. Некоторые религиозные люди взяли это, и вы знаете, что они делают? Они начали запрещать людей краситься или волос хорошие делать. Я говорю, что они плохо считают Библию. Здесь написано ясно, что пускай красота не будет в этом, не в этом все сосредоточивается. Но больше внимания сосредоточь на то, чтобы твой внутренний человек был красивый. Чтобы твоя внутренняя красота была более очевидной, чем внешняя. То есть, если ты проводишь 2 часа в том, чтобы делать волосы и так далее, значит 3 часа проведи в том, чтобы твой внутренний мир привести в порядок. Это понятно, нет? То я проведи больше времени на то, чтобы создать крепкого внутреннего человека. Женщины, вы сделаете себе больше пользу, если вы каждый день уделите внимание на то, что вы заработаете больше над своим внутренним человеком, чем внешним. Это поможет вам. Тогда будет очень вам легко создать гармоничную семью и удовлетворить своего мужа тоже. Аллилуйя. Так, следующее. Женщина, то, что Бог требует от христианской жены в христианском доме. Жена, христианская жена должна иметь сокровенное сердце молчаливого духа. Что это значит? Женщина христианская должна иметь молчаливый дух. Это большая проблема для многих женщин. Молчаливый дух просто у них куда-то это пропадает.
Бог знает, что это проблема для них, поэтому Он это говорит. Что значит молчаливый дух? Это значит, что ты не вступай в полемику постоянно мужем. Ты уступаешь. Когда он не понимает, когда что-то он что-то делает, имей молчаливый дух. Лучше замолчать, чем возбуждать воду или возмущать воду. В молчаливый дух. Давайте все мы повторим это. Жены должны иметь молчаливого духа. Молчаливый дух должен быть у нас, у женщины. Если женщина, она постоянно делает, указывает пальцем на мужа, ты то не правильно делаешь. Ты что? Куда ты смотрел? Ты что? Ты зашокнутый? Ты что? Тогда такая жена, она не состоится никогда, как жена. Она может выйти от 10 раз замуж. Не состоится все равно. Как жена. Не состоится, потому что нет молчаливого духа. Она может даже жить в доме, но не будет счастливой. Нет молчаливого духа. Молчаливый дух великое приобретение. Если тебе хочется говорить, говори с Богом. Это легче. Аминь. Аминь. Теперь дошли до мужей. Очередь мужа. Ефесянам тоже 5 глава, где мы читали, говорит нам о том, что мужья, любите свой жену. Давайте откроем. Ефесянам, 5 глава, 25 стиха. Ефесянам 5, 25 стиха. Здесь Библия говорит, мужья, любите своих жен, как и Христос возлюбил церковь и предал себя за нее. Первый, Бог ожидает, чтобы муж любил свою жену. Вы скажете, как это не любить? Если бы я не любил, я бы не женился на нее. Правильно. Но дело в том, слушайте, что Бог, зная, что ты, будучи мужем, любишь свою жену, все равно подчеркивает это. Что любить. Почему Бог не говорит жене, что люби своего мужа, а именно мужу говорит, люби свою жену? Я вам скажу почему. Потому что для женщины очень важно, чтобы любовь была экспрессивная, отражаемая. То есть ты, как муж, должен всегда подчеркивать разными путями, разными способами, даже в день своей жены, что ты любишь ее. Вот. Почему именно об этом и пишется, что мужья любите свою жену. Бог знает, что ты любишь, а большинство мужчин, они скажут, я тебе без этого все равно люблю. Конечно, все равно любишь, но ей надо это слышать и слышать. Слышать и слышать. Слышать и слышать. Слышать и слышать. Если ты говоришь, я люблю тебя все равно, ты все равно знаешь, что я тебя люблю. Это не хватает. Это недалекий мужчина говорит, что ты все равно знаешь, что я тебя люблю. Это эгоистический мужчина. Бог говорит другое. Ты каждый день должен любить. Это значит, дай ей знать. Каким образом ты выберешь? Есть 100 способов. Дай ей знать, что ты любишь ее. Скажи ей по несколько раз. Сделай, выработай себе такие глазки. Прикосновения твои должны быть особые, чтобы просто по-всякому доказать ей, я тебя люблю. Ты единственная. Ты еще любима. Вы знаете, конечно, есть некоторые мужчины, которые могут это делать первый год. А потом через 5 лет они вообще забивают об этом. Только работа. Алло, мужчины, давайте вернемся к истоку. Давайте начнем любить по-библейски. Потому что это украдет твое благословение. Это у тебя уберет от Божьего благословения. Женщины должны постоянно слышать. Игорь, ты слышишь? Она, конечно, знает, что ты любишь ее, но ты обязан перед Богом сказать ей об этом.
Разными способами каждый день дать ей знать где-то, что ты ее любишь. И вы тоже, которые взяли себе. Сидите. Если ты мужчина, который говорит, только перед постелем ты говоришь, я тебя люблю, ты эгоист. Ты эгоист. Прежде чем уйти на работу, надо дать ей где-то, что я тебя люблю. Тогда она тебя будет ждать, чтобы ты поскорее пришел с работы. Экспрессивная любовь. Потому что Бог говорит, что люби свою жену. Любите свою жену. Это во-первых. Во-вторых, мужчины должны уметь быть жертвенными в отношении к своей жене. Потому что Библия говорит, что ибо Христос возлюбил свою церковь, что Он отдал свою жизнь за нее. То есть мужчина всегда должен давать жене своей. Муж должен всегда давать. Потому что любовь Христова, она всегда дает. Христос всегда дает церковь что-то, правда? Мы всегда молимся Иисусу, Богу, и Он всегда дает нам, правда? Вот, таким же образом. И не просто давать. Мужья должны быть готовы саможертвенно любить. Это второй пункт. Муж обязательно должен настроить себя так. Так что, дорогие ребята, если ты еще не можешь вот так любить девушку, за которую ты хочешь выйти замуж, за которую ты хочешь жениться, на которой ты хочешь жениться, не спеши никуда, сиди. Сиди, пока ты вырастешь. Потому что некоторые люди еще не выросли, они дети. И поэтому дети не способны эти вещи делать. Не важно, сколько тебе лет, дорогой. Даже если тебе 50 лет. Есть люди по 50, они все равно еще дети, мальчики. Ну, ребята, ну это пасуны. Ну, вы понимаете. По 50 лет, а он пасуна. Алло, слушайте, братья и сестры. Быть мужчиной, это не только потому, что тебе уже исполнилось 18 лет. Это мало, чтобы быть мужчиной. Быть мужчиной, прежде всего, значит брать на себя ответственность. Oh God. Я могу сказать, что я мужчина. Потому что я беру на себя любую ответственность за свою жену. Я готов делать все, даже умереть. Если я иду на улицу, я вижу кого-то, какую-то женщину в хорошем платье, я говорю, я это приобрету для моей жены. Если я вижу хорошую сумочку, я говорю, что нет, моя жена должна иметь что-то такое. Потому что Бог это требует от меня. И я готовился до того, как женился. Я знал, что у него просто не может быть семья. И но я не могу быть как муж. Только такой. Я не могу. Я прежде всего служитель своей семьи. Я не могу любить вас, если я не буду хорошо любить свою жену. Прежде всего я служитель своей семьи. И я строю себя так. Я подбираю себя каждый раз. Она должна знать, что она еще ценная. Она должна знать, что она единственная. Она должна знать по-всякому. Я все другие тоже люблю. И показываю им, что я люблю. Тем более жены, я должен показывать, что я люблю ее. Но любовь, которую Бог требует от мужей к жене, должна быть саможертвенна. Что значит саможертвенно? Это значит, допустим, не надо идти за компанию, да? Ну, с друзьями собираться. Допустим, кто-то мне говорит, почему ты всегда не кушаешь в офисе? В офисе у нас есть там завхоз, который готовит кушать. Я специально не кушаю в офисе. Хотя я голоден, но я не кушаю. Потому что я хочу, чтобы радовать мою жену, когда я приду домой. Чтобы кушать только то, что она будет готовить. Иногда я прихожу, она ничего не готовила, потому что она еще в институте. Но я терплю. Почему? Потому что я знаю, что я муж. А если я муж, я должен быть готов вот даже на самопожертвование. Вот идти таким образом. Это ничего, это
no taki melinkiewicz, te должен быть готов тебе делать неудобно. Что значит саможертвенно любить? Делать тебе неудобно. Даже если когда тебе неудобно, идти ей на помощь, подать ей руку. Вот что значит любовь. Если ты будешь любить твою супругу таким образом, я тебе гарантирую счастливую семью. Особенно, извините за это, но я знаю, что это есть проблема. Если мальчики здесь, но все равно, мы все, большинство взрослые люди здесь. Мужчины особенно эгоистичные, есть такие мужчины. Они всегда обвиняют жен, но они не виноваты. Мужчины, очень особенно в миру, мужчины особенно эгоистичны и не знают, как любить, особенно сексуально. Большинство мужчин в миру, они только ждут, пока у них будет эякуляция. Они не ждут, пока у жены будет оргазм. И это эгоист. Он не достоин быть мужем, такой человек. Он не достоин называться мужем. Он даже не достоин называться мужчиной. Слишком много людей именно эгоистично подходят к браку. И если ты любишь, Бог требует, чтобы твоя любовь была саможертвенна. Несмотря на то, что ты уже удовлетворился, ты должен остаться там. Не спеши никуда с постели. Пока она не получит, сколько раз ей нужно оргазм, она должна получить полностью, тогда ты не спеши смотреть телевизор. Это мы говорим о семейном деле сейчас. Серьезно. Потому что многие семьи разрушаются именно из-за этого. Потому что мужчины, они эгоистично настроены к браку. Закончили? Они даже не спрашивают. Она удовлетворена или нет? Элементарно. Пока она тебе не скажет спасибо, не уйди оттуда. Это факт. И это значит саможертвенно. Почему я это говорю? Потому что в природе мужчина, это есть некоторые ненормальные случаи. Но в большинстве случаев мужчине проще себя привести быстренько в порядке, чем женщины. И он думает, что хорошо, я ухожу. Нет, ты должен там остаться. И наоборот тоже. Есть женщины, которые говорят, это не любовь. Любовь должна быть жертвенна. Аминь. Следующее. Аминь. Я думаю, что вы это понимаете, правда? Библия говорит здесь, Ефесянам 5 глава. Ефесянам 5 глава. Все, тише. Библия говорит в 28 стихе так. Должны мужья любить своих жен, как свои тела. Мужья должны любить своих жен, как свои тела. Знаете, кто ненавидит свое тело, не кого. Хороший костюм, хороший галстук. Потому что он любит свое тело, правда? Библия говорит, так как он любит себя, чтобы одеть себя, крем, помазать себя, таким образом, мужчины должны любить не свое тело прежде всего, а свою жену прежде всего. Потому что жена есть твоя тело. Вы понимаете? Мужья, Игорь, ты слышишь? Должны любить своих жен, как свои тела. Что это значит? Все, что я не желаю, что я не пожалею для своего тела, я должен это прежде всего делать для нее. Если я чувствую, что мне это нужно, значит, ей это нужно еще больше. Вы понимаете? Вы должны любить свой жен, как свои тела, своего тела. Это ответственно очень. Потому это значит, я не думаю теперь прежде всего обо мне, о своем теле. Я. А я думаю, не. Жены, купите эту кассету для ваших мужей, хорошо? Это поможет им, если они будут слышать. Это следующее, какой должен быть муж в семье. Написано, что мужчина должен оставить отца и матери, чтобы прилепиться к своей жене.
Что это обозначает? Это значит, мужчина готов. Алло, все мужчины, смотрите на меня сейчас. Некоторые из вас смотрите, я не знаю куда. Что, недостойны называться мужчиной? Тогда поднимите вашу голову, ну-ка. Аминь. Смотрите сюда. Оставить мужа и жену, мать и отца, чтобы прилепиться к жене. Почему Бог это говорит? Отец и мать, в принципе, самые близкие люди к нам, родные, правда? Одна кровь течет в нас, отца и мать. Если Бог и этих говорят тебе оставить, чтобы только к жене прилепиться, это значит, не может быть конкуренции между родителями и женой, кого я больше люблю. Вы слышите меня? Не может быть конкуренции, кого я больше люблю, своих родителей или свою жену. Однозначно должна быть жену теперь любить больше. А не обижайтесь, конечно. Но так оно и есть. Библия так требует. А если ты будешь делить 50-50, 50% по маме, 50% жену, у тебя не будет счастливая семья. Вот хотя бы на 1% ты должен любить свою жену больше. И родители вам никуда не денется от этого. Смиритесь с этим. Поскорее. Вы слышите меня? Он должен оставить отца и матери. Слушай, если ему придется даже маму оставить и отца оставить, чтобы прилепиться к жене, то тем более газеты, то тем более телевизор, то тем более друзей, которыми заботулками сидят там на работе. Если он должен оставить отца и матери, чтобы прилепиться к жене, тем более ты должен отцепиться поскорее от работы. Работа закончилась, тут же собираться и бежать домой к жене. Вы работаете себя это. Ты должен спешить с работы домой к жене. Потому что оставить муж, отца и матери, чтобы прилепиться. Ты должен, всякое то, что тебя разделяет от жены, ты должен укротить это, чтобы спешить к жене. Это значит оставить газеты, чтобы лишнее время побыть с женой. Оставить телевизор, чтобы лишнее время побыть с женой. Оставить друзей, особенно эти мирские, чтобы лишнее время побыть с женой. Почему? Потому что женщине, как никому, нужно общение. Даже это не обязательно, что каждый раз я прибегу домой, чтобы только постель. Нет. Это значит общение. Время проводить вместе. Просто сидеть вместе, разговаривать вместе, это даешь больше женщине, чем твои постели. Какая бы у тебя не была способность в постели. Если у тебя мало способностей в общении, ты провал. Понял? Ты провал полностью. Если ты не умеешь прежде всего прилепиться именно в общении, чтобы спешить из дома, побольше побыть с ним. Чтобы спешить, чтобы выключить телевизор ради нее, чтобы побольше сидеть с ней, разговаривать, общаться с ней. Привет. Муж приехали. Мужья называется. Теперь, мужчины, посмотрите на меня. Скажите, Господь, помоги мне быть мужем. Оказывается, что сам быть мужем не так просто. Нужна Божья помощь. Хорошо, теперь они не сказали так. Поэтому я попрошу, братья, скажите соседу, особенно если своя жена рядом. Скажите, Бог мне поможет быть мужем. Скажите своей жене или своему соседу, кто рядом. Мужья, скажите, алло, человек. Иди сюда, скажи. Вы тоже теперь скажите. Уже сказали? Не, я не слышал. Скажите ей. Правильно. А вы? О, правильно. Вы слышите, да? Мужья? Не, я как-то глухо стала со стороны мужчин. Что-то не пойму.
Что-то не понял. Ничего себе. Братья, что такое? Мы же так не договорились с вами. Алло? Они есть вообще или вообще их уже нет? Да, хорошо. А то не найду их. Поднимите ваши руки, если вы есть. Ну, братья, будьте любезны, будьте добры, Yes? Не, держите. Они готовы. Не, смелее, давай. Во, держите вот так. Во, выше. Ну, человек, да. Вот так. Вот так. Вот, теперь своими руками вверх скажите соседу, что Господь только Бог мне поможет быть мужем. Скажи вот сейчас. Скажите соседу, только Бог мне поможет быть мужем. Только Бог мне поможет быть мужем. Ну, скажи. Сказал, да? Алло, Игорь, а ты чем ты занимаешься там? Или как его зовут? Да, вот скажи человеку там. Аминь. Слава Господу, аплодисменты Иисус. Следующее. Написано также здесь. 29 стих. Ибо никто никогда не имел ненависти своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. Следующее обязанности мужа дома. Муж должен питать и греть жену. Питать это значит одевать, питать, куда-то кушать. Аминь. Обеспечить семью. Быть обеспечителем. Не быть лентяном, а быть обеспечителем. Вы слышали? Должен питать. И греть. Что такое греть? Это о чем я уже говорил. Быть компаньон с ней, быть в общении с ней. Делать ей комплименты. Делать ей приятно. Вот что нужно греть. Греть ее. Вы должны всегда греть свою жену своими словами. Ласковыми словами. Некоторые мужчины, если вы спросите у них сейчас, когда ты последний раз комплименты какие-то сказал своей жене, они не помнят уже. Наверное, это испокоен веков, или как это вы говорите? Испокоен веков. Когда они только что познакомились, последний раз говорили какие-то комплименты. А мы призваны греть свою жену с ласковыми словами. Грустно стало мужчинам. Как мне стало вам жалко, братья? Просто жалко стало вам. Поэтому вы начинаете понять, что быть мужчиной не так-то, это не детская игра. Вы знаете, когда несколько лет тому назад, до развала коммунизма, все спешили жениться. 18 лет он уже с девушкой ходит. Мальчик, даже он не мальчик. Дети рождают детей. Дети женятся на детей. Поэтому семья просто разваливается. А они даже не знают, что Библия говорит, что муж должен прилепиться к своей жене. Они все идут к родителям. Мы женились, родители уйдем. Будем жить у мамы. Муж называется. Привет. У мамы живет. Кто кормит, мама кормит. Вот почему конкуренция между женой, невесткой и тещей или как? Свекрови. Потому что пошла к маме, пойдем к маме. Маме. Тебе 30 лет еще говорят, пойдем к маме. 40 лет еще говорят, пойдем к маме. У кого ты живешь, мы у мамы живем. Еще и говоришь, что ты мужчина. Еще и говоришь, что ты мужчина. Ну, посмотри на себя. Так что, если ты не готов быть мужчиной, не спеши никуда, не гоняй. Сначала состоишься как человек. Сначала состоишься как мужчина. А затем брать ответственность быть мужчиной. Непонятно? Аллилуйя. Аминь. Следующий пункт. 1 Петра 3:7. Говорит нам, мужчины должны уважать свою жену. Вы знаете, я не могу никак понять, где в семье то муж кричит на жену,
что жена кричит на мужа. Кошмар, базар какой-то. Это не христианский дом. Я не могу себе представить, что я до конца моей жизни, я молюсь, я просто уверен, это никогда не будет. Что я буду кричать, или я закричу когда-нибудь на свою жену. Не было такого, не будет. Пока я не увижу Иисуса Христа лицо к лицу. Замолчи или привези. Не дай Бог. Уважать. Как наследницы благодатной жизни. За то, что там написано. Уважать, посчитать, дать ей честь. Как наследница благодатной жизни. Я уважаю ее. Тем более жены, как они тогда должны уважать мужей. Если он глава. Поднять голову на свою голову, на свою голову. Поднять голос на свою голову. Это вообще. Поэтому, какая бы ты ни была, героина, мама героина или мама что угодно, ты не имеешь права поднять голос на мужа. Никогда в жизни. Быть примерной женой и быть примерным мужем. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Спроси у Бога, чтобы Он помог тебе быть женой Божьей. Спроси у Бога, чтобы Он помог тебе быть мужем Божьим. Мы все молимся, закройте ваши глаза, и мы помолимся Господу, чтобы Он помог нам быть таким, который Он хочет нас видеть. Поговорите с Богом в молитве. Давайте будем молиться им. Давайте будем молиться. Давайте будем взывать Господу. Давайте будем просить у Него помощь. Сначала смири себя и осознай, что ты сам не можешь. Я сам не могу, Господь. Я сама не могу. Я нуждаюсь в Твоей помощи. Я нуждаюсь, Господь, в Твоей помощи. Помоги мне быть примерной женой. Помоги мне быть примерным мужем. Помоги мне быть ответственным. Помоги мне состояться. Помоги моей семье, моим детям, моим внукам. Помоги нам жить по слову Твоему. Помоги нам, Господь, быть такой щитой, такой парой, который